أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وأقسموا بالله جهد أيمانهم وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. По милости Всевышнего Аллаха, прошло 117 лет с тех пор, как в Ахмадийской мусульманской общине был установлен институт халифата. Этот институт был учрежден в 1908 году в полном соответствии с обещаниями Аллаха и пророчествами посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Это великое благословение Аллаха для Ахмадийской мусульманской общины, что мы являемся частью системы, о которой Аллах предсказал, что после пришествия обетованного Мессии и Махди, мир ему, начнется эра, которая станет эпохой второго возрождения ислама. Затем в этой же системе начнется эпоха халифата, о чем ясно предсказал посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Пророчество, упомянутое в хадисе, гласит: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: пророчество сохранится у вас до тех пор, до каких пожелает Аллах, то есть на период жизни посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Затем Всевышний Аллах заберет его и установится халифат на стезе пророчества. Он будет существовать столько, сколько пожелает Аллах. Затем Аллах заберет его. Затем придет эпоха сильного и мощного царства. Она сохранится до тех пор, до каких пожелает Аллах. Затем Он заберет и то царство тоже,
и тогда придет время жестокого и деспотичного правления, после чего опять наступит эпоха халифата на стезе пророчества. Сказав это, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаху, умолк. Это было пророчество посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, согласно которому, по милости Всевышнего Аллаха, после пришествия Хазрата обетованного Мессии, мир ему, началась новая эра, эпоха второго возрождения ислама. А после его кончины началась эпоха Ахмадийского халифата. В аятах, которые я прочитал, Всевышний Аллах изрекает: «И поклялись они, сильнейший из клятв своих, что если ты прикажешь им, то непременно они выступят. Скажи, не клянитесь, а повиновение одобряемое. Воистину Аллах, сведущий о том, что вы делаете. Скажи, повинуйтесь Аллаху и повинуйтесь посланнику, а если вы отвратитесь, то на нем ответственность за то, что возложено на него, и на вас ответственность за то, что возложено на вас. И если будете вы повиноваться ему, то обретете вы наставление. И не возложено на посланника ничего, кроме ясной передачи послания. Обещал Аллах тем из вас, которые уверовали и творили добрые дела, что обязательно сделает Он их преемниками на земле, как сделал Он преемниками тех, которые были до них, и, несомненно, Он укрепит для них веру их, которую Он пожелал для них, и, несомненно, даст Он им взамен после страха их спокойствие. Они будут поклоняться Мне и не будут ничего приобщать ко Мне. Кто же после этого будет неблагодарен Мне, то это они нечестивые. И выстаивайте молитву, и платите закат, и повинуйтесь посланнику, чтобы были вы помилованы». Таким образом, из этих аятов совершенно ясно, что Всевышний Аллах обещал мусульманам, что среди них будет установлен институт халифата. Эпоха праведных халифов, Хулафа и Рашидин, длилась 30 лет. Но разве обещание Аллаха ограничивалось только 30 годами? Нет, это было совершенное обещание, и его разъяснил сам посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. В хадисе, который я процитировал выше, говорится: сначала будет халифат на стезе пророчества, затем монархия, затем тираническое правление, а затем вновь должен будет установлен халифат на стезе пророчества, и это произойдет во времена Хазрата обетованного Мессии, мир ему. Поэтому нам, мусульманам Ахмади, следует помнить, что, приняв Хазрата обетованного Мессию, мир ему, мы дали обет следовать повелениям Аллаха. Одно из условий этого обета заключается в том, что мы всегда будем прочно связаны с Ахмадийским халифатом. Именно на это Аллах обратил наше внимание. Более того, Он дал нам наставление относительно этого, и об этом также есть повеление посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Пока мы остаемся связанным с Ахмадийским халифатом, мы будем наследниками милости Аллаха, но для этого также есть условия, как указано Аллахом в аятах. Поэтому выполнение этих условий для нас обязательно. Прежде чем я разъяснить эти условия, я процитирую слова Хазрата обетованного Мессии, мир ему, о возникновении и продолжении института халифата, которые он изложил в своей книге «Аль-Васият». Он сказал: «Бог проявляет свое могущество двух видов. Первое, Он сам посредством пророков проявляет свое могущество. Второе, в то время, когда бывает упокоен пророк, и возникают разного рода проблемы и затруднения, и враги набирают силы и думают, что теперь дело пророка погибло, и они бывают убеждены в том, что его община будет уничтожена,
и члены общины находятся в состоянии неопределенности и сокрушенности, а некоторые несчастные даже становятся отступниками, и тогда Всевышний Бог второй раз являет свое могущество, и Он поддерживает общину, потерявшую опору. И тот, кто проявит терпение до этого момента, тот увидит это чудо Всевышнего Бога, подобно тому, как произошло после смерти святого пророка, мир ему и благословения Аллаха, когда многие неразумные бедуины стали отступниками, и сподвижники святого пророка, мир ему и благословения Аллаха, от горя и скорби стали похожими на потерявших разум. Тогда, возвышая Абу Бакра, да будет доволен им Аллах, Всевышний Аллах еще раз явил пример своего могущества, и Он поддержал чуть было не уничтоженный ислам и выполнил свое обещание, и, несомненно, Он укрепит для них веру их, которую Он пожелал для них, и, несомненно, даст Он им взамен после страха их спокойствие. То есть после страха Он еще раз укрепит их стопы. То же самое произошло и во времена Хазрата Моисея, мир ему, когда Хазрат Моисей, мир ему, умер в пути из Египта в Ханаан, землю обетованную, до того, как он довел их до конечной цели их пути. И по причине его смерти у сынов Израиля начался большой траур. О, мои дорогие! С давних времен в обычае Бога есть такое, что Он проявляет два своих могущества. Чтобы уничтожить две ложных радости противников, так что невозможно, чтобы Всевышний Бог вдруг прекратил соблюдать свой давний обычай. Поэтому не печальтесь из-за того, что я сказал, и вас, и ваши сердца не должны волноваться. Для вас также важно увидеть второе проявление могущества Бога, и это будет благотворно для вас, потому что оно вечно, и его цепь не будет прервана до судного дня. Хузур поясняет, в этом выражении Хазрат Обетованный Мессия мир ему также предсказал, что это второе могущество будет продолжаться до судного дня, как и было предсказано в хадисе посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, и это второе могущество не может прийти, пока я не уйду. Когда я уйду, тогда Бог не спошлет вам это второе могущество, которое всегда будет вместе с вами, согласно обещанию Всевышнего Бога в книге Барахине Ахмадия. И это обещание не относится ко мне, оно относится к вам. Всевышний Бог сказал, «Я дарую победу общине твоих последователей до Дня Воскресения». Так что для вас необходимо наступление Дня Разлуки со мной, для того, чтобы наступил тот день, который является днем вечного обещания. Воистину, наш Бог честный в своих обещаниях, верный своему слову и правдивый Бог. Он явит вам все, что Он обещал, и хотя эти дни являются последними днями мира, и уже наступило время ниспослания многих бед, но необходимо, чтобы мир продолжал существовать до тех пор, пока не исполнилось все то, о чем сообщил Всевышний Бог. Я пришел от Бога в качестве проявления одного из Его могуществ, и я являюсь воплощением проявления могущества Бога, и после меня будут еще и другие люди, которые будут являться вторым проявлением Его могущества. Должно быть так, чтобы каждая община праведных людей в каждой стране собралась и вознесла мольбу, чтобы с неба снизошло второе могущество Всевышнего Бога, и оно показало вам, что ваш Бог является всевластным. Здесь Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, также сказал, чтобы члены общины собирались вместе и молились, ожидая проявления второго могущества, и чтобы в каждой стране община праведных собиралась, и они возносили мольбы. В то время, когда он дал это наставление, Ахмадийская мусульманская община существовала в Индии или в Хиндустане, и лишь немногие были за ее пределами, но он предсказал с полной убежденностью, что эти молитвы будут совершаться в каждой стране, будто в будущем наступит время, когда Ахмадийская община распространится по всему миру. Сегодня мы видим эту эпоху. Ахмадийская мусульманская община распространилась по миру, и повсюду мы видим примеры прочной связи, верности, любви и преданности Ахмадийскому халифату, которая существует даже среди тех, кто живет в далеких странах.
Вы также видели, как при избрании пятого халифа обетованного Мессии, да пребудет с ним могучая помощь Всевышнего Аллаха, люди, разбросанные по всему миру, собрались вместе, чтобы подтвердить свою приверженность институту Ахмадийского халифата и принести баят, обет верности. Принесение баята, обета верности, иншаллах, будет продолжаться и в будущем. Люди будут продолжать его приносить, и Всевышний Аллах всегда будет одаривать нас своими милостями в соответствии со своим обещанием, потому что это обещание Аллаха. Это пророчество посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Это также благая весть, которую Хазрат обетованный Мессия, мир ему, получил от Аллаха и передал нам. Поэтому нам следует оставаться связанными с институтом халифата и быть готовыми к любым пожертвованиям ради поддержания института Ахмадийского халифата. Если мы будем поступать так, то до самого судного дня мы и наши последующие поколения будут оставаться связанными с институтом Ахмадийского халифата, и мы будем получать его благословения. Некоторые люди думают, что халифат в ахмадийской мусульманской общине может превратиться в монархию, но обещание Аллаха, пророчество посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в процитированном мной хадисе, а также слова Хазрата обетованного Мессии, мир ему, ясно указывают, что халифат Ахмадийской мусульманской общины, иншаллах, останется духовным халифатом, и его духовная цепь продолжится до судного дня. Не наступит такого периода, когда можно было бы сказать, что он превратился в монархию. Некоторые смутьяны начинают говорить, что в ахмадийской общине возникла монархия. Этого не произойдет никогда. Это является обещанием Всевышнего Аллаха, что, иншаллах, духовный халифат будет существовать всегда. Всевышний Аллах обещал, что среди вас будет установлен халифат, подобный тому, который был установлен среди прежних народов, и этот халифат не был монархическим, а был духовным, пример которого привел Всевышний Аллах. В Коране упоминается история пророков, и из этого мы понимаем, что это была система халифата, которую Всевышний Аллах даровал непосредственно. Но есть и другая система, которую создал Всевышний Аллах, начавшаяся с эпохи праведных халифов, и которая продолжается теперь. Однажды Хазрат Мирза Башир Ахмад, да будет доволен им Аллах, написал статью на эту тему, высказав предположение, что, возможно, наступит время, когда установится монархический строй. Когда об этом узнал Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, он строго и решительно опроверг это мнение и сказал, что монархия никогда не возникнет в ахмадийской общине, пока сохраняются духовность и богобоязненность, иншаллах. И халифат будет сохраняться, и обещание, данное Аллахом Хазрату обетованному Мессии, мир ему, не позволит возникнуть в ахмадийской общине системе, которая могла бы нанести ущерб или вред его халифату. Хазрат Мирза Башир Ахмад, да будет доволен им Аллах, глубоко осознавал значение халифата и был полностью предан ему с совершенной преданностью, поэтому не могло быть и речи о том, чтобы он настаивал на своем мнении. Напротив, он всегда говорил, что если у него было какое-то мнение по какому-либо вопросу, а халифат Аль-Масих выносил решение, противоположное его мнению, у него никогда не возникало даже мысли, что у него есть собственное мнение, отличное от этого. Это была его совершенная верность халифату. В любом случае, с этой точки зрения, нам следует иметь полную уверенность в обещаниях Аллаха, что институт халифата, установленный по милости Аллаха, это система, созданная в соответствии с волей Аллаха, и она будет продолжать функционировать в соответствии с ней, и никакая мирская монархия в нее не проникнет. Халиф времени встает по ночам и молится за членов общины. Разве есть какой-нибудь царь, который совершает подобные действия? Если мы будем помнить это и действовать в соответствии с этим, только тогда мы сможем достичь успеха. Всевышний Аллах обещал, что это будет даровано тем, кто повинуется Аллаху и Его посланнику, мир ему и благословение Аллаха. Поэтому, пока среди нас есть те, кто продолжает подчиняться повелениям Аллаха и Его посланника, мир ему и благословение Аллаха, мы будем получать свою долю этого обещания. Те, кто следует этому, также будут получать свою долю,
а те, кто нет, отделяется, но Божье обещание, иншаллах, никогда не будет нарушено. नहीं तो ऐसे लोग तो अलहदा हो जाएंगे, लेकिन खुदाई वादा इंशाल्लाह कभी नहीं टलेगा। अल्लाह ताला Всевышний Аллах изрек: वइन तुतीउहु तहतदू। «И если будете вы повиноваться Ему, посланнику, то обретете вы наставление, и вы будете продолжать получать наставления». Далее Аллах изрек: «Обещал Аллах тем из вас, которые уверовали и творили добрые дела». Стандарт веры и добрых дел изложен в первом аяте. Примите на себя полное подчинение, только тогда вы будете названы истинными верующими. Только тогда у вас появится стремление совершать добрые дела и продолжать совершенствоваться в этом. Когда этот стандарт будет достигнут, мы будем продолжать получать благословения от милости халифата. ये मयार हासिल हो जाएगा तो फिर खिलाफत की नेमत से हम फैज़ पाते चले जाएंगे। Таким образом, Всевышний Аллах наставил нас, чтобы продолжалась система халифата и получение его благословений, и те, кто связан с этим халифатом, должны повиноваться Аллаху и его посланнику, мир ему и благословение Аллаха, и следовать их повелениям. कि वो अल्लाह और रसूल की इताअत करें और उसके हुक्मों पर अमल करें। मुसलमानों में अब Если мы посмотрим на историю мусульман, то она показывает, и хадис посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, подтверждает, что истинный халифат, халифат праведных халифов, существовал до тех пор, пока люди брали на себя обязанность повиновения. Когда они отошли от повиновения, они лишились их халифата. Поэтому всегда следует помнить, что, будучи связанными с Ахмадийской мусульманской общиной, если хотите получать ее благословения, каждый мусульманин Ахмади обязан быть связанным с институтом Ахмадийского халифата, полностью подчиняться ему, выполнять указания халифа времени и поддерживать с ним связь верности. Только тогда он будет на правильном пути, только тогда он будет продолжать получать благословения, которые Аллах сделал необходимыми для истинного верующего, связанного с халифатом. Институт халифата, установленный Аллахом, таков, что Аллах сам направляет к нему сердца людей. Это и есть Божья поддержка, и мы видели это в каждую эпоху Ахмадийского халифата. कि अल्लाह ताला खुद दिलों को फेरता है। यही Когда Хазрат первый халиф обетованного Мессии, Мауляна Нуруддин, да будет доволен им Аллах, занял пост халифа, ему оказывалась особая Божья помощь и поддержка, и люди присягнули ему на верность. तो आपके साथ भी अल्लाह ताला की खास ताइदाद थी। В эпоху Хазрата второго халифа обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, мы также видели, что несмотря на смуты и беспорядки, Божья поддержка всегда пребывала с ним, согласно обещаниям Хазрата обетованного Мессии, мир ему. В то время Ахмадийская мусульманская община объединилась под руководством халифа времени, а те, кто выступал против института халифата или против продолжения халифата в будущем, отделились и не имеют никакого значения. हैसियत नहीं रही। फिर खिलाफत सासा В эпоху третьего халифа обетованного Мессии, да будет милостив к нему Аллах, мы видели, как люди объединились под единым руководством. और उनको उनका कोई किसी किस्म की शर ने उनको बिखरने नहीं दिया। Затем, в эпоху четвертого халифа обетованного Мессии, да будет милостлив к нему Аллах, мы видели, как люди также собрались вместе под руководством халифа времени, и никакое зло не смогло их разделить. मिसाल है И в эпоху пятого халифа обетованного Мессии, да пребудет с ним могучая помощь Всевышнего Аллаха, как я уже много раз упоминал ранее, мы видели, как люди объединились. Это уникальный пример, которому нет равных. कि जमात अहमदिया ही है। Люди из дальних стран собрались вместе и проявили такую верность, аналогов которой нет. जमात से वाबस्ता Сегодня, если вы посмотрите на мир, то увидите, что только Ахмадийская мусульманская община организована в единую систему, и по милости Всевышнего Аллаха, благодаря привязанности к общине и Ахмадийскому халифату, на них изливаются многочисленные благословения Аллаха. लेकिन Да, это верно, что враги подвергают Ахмадийскую общину бесчисленным притеснениям,
особенно в Пакистане и некоторых других странах. Но по милости Аллаха все остаются твердыми в своей вере и убеждены, что эти трудности не могут оторвать их от их религии. Взамен Аллах осыпет нас и наши последующие поколения такими наградами, которым нет равных. В Пакистане, если вспомнить беспорядки против общины в 1974 году, несмотря на них, община продолжала процветать и распространяться по миру. В 1984 году, когда были приняты законы против общины, это не остановило ее прогресс. Халифу времени пришлось покинуть центр общины в Рабве, но это не препятствовало развитию общины. Напротив, после выхода за пределы Рабвы под покровительством Ахмадийского халифата началась новая эра, и мы видели, как Аллах осыпал нас своими благословениями. В эпоху четвертого халифа обетованного Мессии, да будет милостлив к нему Аллах, мы снова видели, как община процветала, и сейчас мы продолжаем наблюдать, как община движется по пути развития, несмотря на то, что враги дошли до крайних пределов угнетения. Особенно после 2010 года, когда противники совершали масштабные нападения на наши мечети и убивали мусульман Ахмади, а затем время от времени происходили случаи мученичества, иногда чаще, иногда реже. В эпоху пятого халифа обетованного Мессии было большое количество мученичеств. Но, несмотря на это, Всевышний Аллах не позволяет вере людей поколебаться. По милости Аллаха вера людей укрепляется, и они не только остаются твердыми в своей вере, но становятся еще более стойкими. Конечно, некоторые слабоверующие могли отступить, но подавляющее большинство остается твердым в своей вере, и Аллах награждает их. Аллах даровал им другие пути и возможности. Они получили возможность переселиться в другие страны, и таким образом Аллах наградил их также мирским процветанием. Мы также видим, как община стремительно распространяется в других странах мира. Это только благодаря обещаниям Всевышнего Аллаха, связанным с халифатом, и его результаты очевидны. Сегодня мы устанавливаем систему Ахмадийской общины в 214 странах, и по милости Аллаха формируется община искренних верующих. Даже люди, живущие в отдаленных местах, проявляют такую связь с Ахмадийским халифатом, что это вызывает изумление. Я уже упоминал ранее и неоднократно рассказывал множество историй о том, как люди из далеких африканских деревень, несмотря на угрозы лишения мирских благ, остаются твердыми в своей вере и сохраняют связь с Ахмадийским халифатом. В Буркина-Фасо, в поселении Дори, где 8-9 мусульман Ахмади приняли мученическую смерть, оставаясь твердыми в своей вере, они принесли в жертву свои жизни. Их потомки и дети продолжают твердо придерживаться веры и говорят, что верят в Хазрата обетованного Мессию, мир ему, так же, как верили эти мученики, отдавшие свои жизни, и что они тоже готовы пожертвовать своей жизнью. Они готовы к любым пожертвованиям ради Ахмадийского халифата и поддержания института халифата. Они присылают мне такие послания любви, что это вызывает изумление. Люди, живущие так далеко и которых мы иногда считаем неграмотными, обладают такой горячей верой, что их слова, их пыл, их страсть, их любовь и преданность халифу — это нечто неописуемое и беспрецедентное. Это милость Аллаха, что, согласно Его обещанию, Ахмадийский халифат будет вечным, и для поддержания этой вечной системы Аллах наполняет сердца людей верой и продолжает это делать. В одной из африканских стран я встретил человека, у которого руки едва работали. Он был инвалидом. Но он поприветствовал меня с такой силой, что моя рука словно попала в тиски. Он выразил такую любовь, что это вызвало изумление. Мы никогда раньше не встречались, мы не были знакомы, но была только любовь к халифату.
Люди, увидев халифа времени, начинали плакать. Мы никогда не встречались, между нами не было близких отношений, но они обнимали и плакали так, что это поражало и показывало, как Всевышний Аллах зажег в их сердцах любовь к Ахмадийскому халифату. Они клялись, что готовы к любым пожертвованиям ради поддержания халифата Ахмадийской общины и говорили, что это не просто их обещание, а что они докажут это на деле. Каждый год мне пишут бесчисленные письма, и в этих письмах маленьких детей, женщин, молодых людей и стариков выражается такая любовь, что человек поражается, видя, как Всевышний Аллах зажег в их сердцах любовь к Ахмадийскому халифату, к общине и к Хазрату обетованному Мессии, мир ему, и какую боль за прогресс ислама он вложил в их сердца. Это то, что Аллах установил посредством халифата Ахмадийской общины, и чтобы продолжать это, Всевышний Аллах говорит нам: если вы будете оставаться твердыми в праведности и совершать добрые дела, вы будете продолжать получать благословение от этого. Всевышний Аллах также сказал в этих аятах, что те, кто развиваются в вере, никогда не совершают ширка, не предают Аллаху сотоварищей. Поэтому для нас важно всегда избегать любого вида ширка. Недавно в своем выступлении на Шуре в Великобритании я упомянул, ссылаясь на различные высказывания Хазрата обетованного реформатора, да будет доволен им Аллах, что если в нас есть эго, высокомерие, будь это у должностного лица или любого другого человека, то в нас присутствует примесь ширка. Таким образом, если мы хотим поистине получать благословение халифата и стать наследниками милости Аллаха, нам необходимо освободиться от всякого ширка, от эго и высокомерия, очистить себя от этого. Должностные лица и те, кто служит в общине, смогут стать полезными и ценными для общины только тогда, когда их эго и высокомерие исчезнут, и они будут работать исключительно ради довольства Аллаха. Далее Всевышний Аллах сказал, что эти люди, те, кто совершает намаз, выплачивает закат, полностью подчиняются Аллаху и Его посланнику, мир им и благословение Аллаха, удостаиваются милости Аллаха. Поэтому, чтобы получать благословение от этой системы, начатой после Хазрата обетованного Мессии, мир ему, в виде Ахмадийского халифата, каждый мусульманин Ахмади должен помнить это повеление Аллаха, что его обещание продолжать благословение халифата или получать их связано с теми, кто полностью подчиняется Аллаху. Всегда помните о необходимости поклонения Аллаху, ибо те, кто полностью подчиняется Аллаху, постоянно помнят Его и поклоняются Ему. Как мы знаем, Всевышний Аллах многократно повелел нам совершать намаз, поэтому выстаивание намаза чрезвычайно важно. Каждый мусульманин Ахмади, считающий себя связанным с Ахмадийским халифатом, желающий оставаться связанным с ним и получать его благословения, должен помнить, что ему следует уделять полное внимание выстаиванию намаза. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, разъясняя важность выстаивания намаза, однажды прекрасным образом сказал, что лучшая часть намаза – это пятничная молитва, во время которой имам читает хутбу и дает наставления. Халиф времени, учитывая мировые события и возникающие время от времени потребности различных народов, дает наставления, которые способствуют национальному единству и сплоченности, направляя всех к единой кибле. Сегодня мы видим истинное воплощение этого. По милости Аллаха, через МТА установлен такой порядок, при котором хутба халифа времени слушается и просматривается в каждой стране, в каждом регионе, городе и деревне. И дело не только в том, что слова халифа времени предназначены лишь для тех, кто сидит перед ним. Я получаю множество писем из Африки, Турции, стран бывшего Советского Союза и других, в которых люди пишут, что его слова кажутся адресованными именно к их обстоятельствам, побуждают их к исправлению и дают ощущение, что система Ахмадийского халифата действительно объединила нас в единое целое.
Поэтому мысль, что наставления халифа времени касаются только людей с пакистанским менталитетом или некоторых жителей Европы, неверна. आज तो MTA के ज़रिए से अल्लाह ताला ने वो निज़ाम कायम कर दिया है। Письма показывают, что в каждом уголке мира, в каждой стране, в местных традициях есть что-то общее, благодаря чему люди получают возможность исправляться. कि जो बातें खलीफा वक्त कर रहा है В настоящее время я говорю об исламской истории и жизни посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и в этом также содержится множество наставлений, которые приносят людям большую пользу. वो यूँ लगता है कि हमारे हालात के मुताबिक है और हमें ये सुनकर अपनी इस्लाह की तरफ तवज्जो पैदा होती है और ये एहसास होता है कि Кроме этого, они узнают об истории ислама, основах религии, о жизни сподвижников बस ये ख्याल и о прекрасном примере пророка Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в различных ситуациях. Некоторые вещи также помогают в личном исправлении, и люди пишут, что извлекают из этого пользу. Таким образом, Ахмадийский халифат – это средство, созданное Аллахом, посредством которого Ахмадийская община стала единым целым. Каждый мусульманин Ахмади в 215 странах мира связан с этой системой и стремится к своему исправлению. Всевышний Аллах также повелел выплачивать закат, что крайне важно для очищения имущества. Это включает и другие финансовые пожертвования. कर रहा हूँ इसमें भी कई बातें ऐसी आ जाती हैं जो हमारे लिए निसाए हैं और लोग इससे बड़ा फ़ायदा उठा रहे हैं अलावा इसके उनको Сегодня мы видим, что только посредством Ахмадийской общины действует эта финансовая система, и благодаря подчинению халифу времени и пожертвованиям по всему миру удовлетворяются нужды членов общины и ее организаций. Если в одной стране есть нехватка, она покрывается за счет другой. В Африке люди приносят большие жертвы, но их расходы превышают доходы, поэтому из других стран туда отправляются средства, которые поддерживают школы, больницы, миссионерские дома и мечети. Местные жители очень благодарны за то, что Всевышний Аллах дал им возможность быть частью общины и получать пользу от этой системы. जमात अहमदिया में पैदा हो गई है और दुनिया के 215 ममालिक में रहने वाला हर अहमदी एक इकाई बनकर इस निज़ाम से जुड़ा हुआ है और अपनी इस्लाह करने की Противники, приезжая в некоторые страны, говорят людям: «Оставьте кадианизм, мирзаизм или ахмадизм, эти люди не следуют учению ислама». Но люди отвечают им: «До сих пор вы нас ничему не учили. Ахмадийская община пришла, построила мечети в наших деревнях, городах и поселках, позаботилась о нашем образовании, предоставила нам школы и больницы, учит нас религии, Корану и его переводу. Вы ничего не сделали, а теперь выступаете против них, утверждая, что они не мусульмане, и преследуете нас. Если они не мусульмане, то в мире вообще нет мусульман». Таков ответ новообращенных. लेकिन इनके हालात ऐसे हैं कि उनके अखराजात उनकी आमद से बहुत ज़्यादा हैं इसलिए बाहर के मुल्कों से वहाँ रकम भेजनी पड़ती है और वहाँ इसके ज़रिए से स्कूलों और Одним словом, эта система финансовых пожертвований также часть института халифата, через который Аллах вдохнул в сердца людей дух финансовых пожертвований. Под руководством халифа времени пожертвования и закат направляются на действительно необходимые цели – поддержку бедных, удовлетворение нужд обездоленных и распространение ислама. Как я уже упоминал ранее, в некоторых местах возникают трудности из-за определенных обстоятельств. Это касается Бангладеш, некоторых арабских стран, стран Африки, Пакистана, а также других мест, включая Палестину, где сейчас немногочисленные Ахмади находятся в большой беде. В целом, вся палестинская нация оказалась в трудном положении, и на них совершаются крайне несправедливые и бесчеловечные притеснения. हमें अस्पताल भी बना कर दिए हैं और हमें दीन भी सिखा रहे हैं कुरान करीम हमें पढ़ा रहे हैं कुरान करीम का तर्जुमा हमें पढ़ा रहे हैं तुमने तो अब तक कुछ किया नहीं Да помилует их Аллах и избавит от угнетения, которое на них обрушилось. हमारे पीछे पड़े हुए Угнетатели стремятся полностью истребить их, и они действуют в этом направлении. Да помилует Аллах. जिसके ज़रिए से अल्लाह Однако мусульмане Ахмади, несмотря на все эти бедствия, благодарят Аллаха за то, что у них есть институт Ахмадийского халифата, который дает им утешение и старается удовлетворять их нужды.
जैसा कि पहले भी मैंने कहा था, बहुत ऐसे हालात हैं जिसकी वजह से बाज़ जगहों पर Мы видим, что в мире, как сказал Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, происходят различные бедствия. पाकिस्तान है और जगहों पर भी और जगह भी हैं, Одни из них — природные катастрофы, другие вызваны ошибками людей и их эго, из-за чего мир погряз в смуте и беспорядках, что приводит к войнам и хаосу. Если люди и теперь не обратятся к Аллаху, то, как неоднократно предсказывал Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, на мир обрушится разрушение. जो फ़लस्तीनियों पर रवा रखा जा रहा है। Поэтому долг тех, кто связан с Ахмадийским халифатом, обратить внимание на то, что они должны спасти мир от гибели. Мы должны прилагать к этому усилия. Эти усилия заключаются в том, чтобы всеми силами призывать мир к Аллаху, использовать все доступные ресурсы и способности для распространения послания о мире, и ради этого быть всегда готовыми к пожертвованиям, имуществом и временем, и даже жизнью. भी देता है और हमारी ज़रूरियात को भी पूरी करने की कोशिश करता है। दुनिया में हम देखते हैं कि जैसा कि मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने फरमाया था कि कई हवा Также следует укреплять свою связь со Всевышним Аллахом так, чтобы особые милости Всевышнего Аллаха были ниспосланы на каждого мусульманина Ахмади. फितना और फसाद में दुनिया पड़ी हुई है, जिसकी वजह से जंगें हो रही हैं। И он станет тем, кто обретает приближение к Аллаху, и, обретая это приближение, будет не только спасать мир, но и защищать свои последующие поколения и себя от гибели. जिसकी हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम Эти катастрофы и разрушения в мире приобретают все более угрожающий характер, и в будущем никто не может даже представить, какую форму они примут. से बचाना है, और जब तबाही दुनिया को तबाही से बचाने का अहद करेंगे तो फिर इसके लिए कोशिश भी करेंगे, और कोशिश ये है Поэтому всегда помните, что спасение мира теперь зависит от связи с халифатом Ахмадийской общины. वसाइल Ахмадийский халифат — это продолжение Божьей системы, продолжение обещания, которое Всевышний Аллах дал своему посланнику, мир ему и благословение Аллаха, о чем он пророчествовал и что должно было осуществиться посредством Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. कि अल्लाह ताला का खास फजल हर अहमदी पर हो। Ахмадийский халифат — это звено, ведущее к Аллаху, и звено для поддержания этой Божьей системы. Поэтому каждый мусульманин Ахмади должен прилагать усилия для продолжения этой системы. Когда мы будем это делать, Всевышний Аллах сделает нас наследниками своих милостей, и эти милости будут такими, каких не получит никто другой в мире. और आइंदा पता नहीं क्या शक्ल अख्तियार करें जिसका इंसान तसव्वुर भी नहीं कर सकता। बस हमेशा याद रखें कि खिलाफत अहमदी के साथ जुड़ने से ही दुनिया की В заключение я приведу одно изречение Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. Он сказал: «Не думайте, что Всевышний Бог оставит без внимания ваши усилия. Вы являетесь семенем, которое посажено в землю десницей Всевышнего Бога. और जो मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के ज़रिए से जारी होना था, बस खिलाफत अहमदी की ये कड़ी है जो अल्लाह ताला तक लेकर जाती है। И Бог говорит, что это семя будет развиваться и превратиться в большое и могучее ветвистое дерево. ये करेंगे Благословен тот, кто верит в слова Всевышнего Аллаха и не боится будущих испытаний. Потому что испытания необходимы для того, чтобы Всевышний Бог испытал притязание вашего баята, обета верности. Кто из вас правдив и кто лжец? Тот, кто уклонится из-за какого-то испытания, ничем не повредит Богу, и его злосчастье доведет его до гиены. И лучше бы ему не родиться. और हर एक तरफ से इसकी शाखें निकलेंगी और एक बड़ा दरख्त हो जाएगा। बस मुबारक А все те люди, которые будут терпеть до конца, будут подвергнуты многочисленным бедствиям, землетрясениям и бурям. И народы будут смеяться и издеваться над ними, мир будет совершать по отношению к ним самые отвратительные поступки. Но в конце концов они станут победителями, и двери благословения будут открыты для них. काजिब है। Бог, обратившись ко мне, сказал, чтобы я сообщил своей общине, что те люди, любимы Богом, которые уверовали, и к их вере не примешано ничего мирского, и она не запачкана лицемерием и трусостью, तक सब्र करेंगे, и не лишена повиновения ни на одном из уровней. बाद इसकी आंधियां चलेंगी
И Бог говорит, что это те люди, которые утверждены на истине. के साथ पेश आएगी वो आखिर फतह याब होंगे और बरकतों के दरवाजे उन पर खोले जाएंगे खुदा ने मुझे मुखातब करके फरमाया Это милость Всевышнего Аллаха, как я сказал, в каждом уголке мира, в каждой стране Аллах даровал Ахмадийской общине и Ахмадийскому халифату таких людей, которые продолжают повышать уровень своей жертвенности. Мы видим, как исполняются обещания, данные Аллахом Хазрату Обетованному Мессии, мир ему. Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, сказал, что Аллах обещал ему, что конец мира не наступит, пока не исполнятся все его обещания, некоторые при его жизни, а некоторые после него. И мы видим, что Всевышний Аллах продолжает исполнять их по сей день. Те, кто остается связанным с институтом Ахмадийского халифата, наблюдают это и, иншаллах, будут наблюдать и в будущем. Обязанность каждого из нас — стать теми, кто увидит исполнение части благих вестей, которые Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, передал нам, получив их от Аллаха, и обретет благословение Его обещания, станет утверждающим величие Всевышнего Аллаха в своем сердце, в сердцах людей мира и в сердцах своих последующих поколений, и должен на практике исповедовать истинное единобожие Аллаха, искренне сочувствовать человечеству, очищать сердца от ненависти и злобы, идти по пути каждой добродетели, защищать свою веру, являть пример полного повиновения и постоянно развиваться в вере, чтобы наши шаги считались перед Аллахом шагами правдивости и чтобы мы стали теми, кто получает благословение Его обещаний. Да дарует нам Аллах способность быть готовыми к любым пожертвованиям ради поддержания института Ахмадийского халифата. Пусть те обеты, которые мы даем в разное время, а также во время проведения собраний вспомогательных организаций общины, будут исполнены. Да приведет Всевышний Аллах в нашей жизни такое время, когда мы увидим, что знамя истинного единобожия Аллаха развивается повсюду, и люди толпами приходят в повиновение посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и стремятся стать полностью послушными Всевышнему Аллаху. Когда это произойдет, наступит день радости для нас. Благословенный тот день, когда мы скажем, что получаем благословение халифата на стезе пророчества, обещанного Всевышним Аллахом. Именно эти дни спасут мир от разрушения. Да дарует нам Аллах способность исправлять себя и распространять Его послания по миру. После пятничного намаза я также проведу 2 заупокойные молитвы. Первая заупокойная молитва будет проведена по уважаемому полковнику доктору Пиру Мухаммаду Мунир Сахибу, бывшему администратору больницы Фазли Умар в Рабве. Несколько дней назад он скончался в возрасте 85 лет. Инна лиляхи ва инна иляйхи раджиун. По милости Аллаха он был муси, участником системы Васият. В 1963 году доктор Сахиб принес баят и присоединился к общине, а в 1967 году он сделал завещание и стал участником системы Васият. В 1991 году, видя, насколько хорошим стало его поведение, его родители также удостоились чести принести баят. Полковник Пир Мухаммад Мунир после выхода на пенсию служил в качестве заместителя амира общины района Мултан, а в 2004 году переехал в Рабву и после выхода на пенсию посвятил свою жизнь служению.
В больнице Фазли Умар он служил врачом общей практики, а затем, спустя некоторое время, был назначен администратором больницы. На этой должности он 12 лет с искренностью, усердием и состраданием выполнял свои обязанности. В 2017 году из-за слабого здоровья он был освобожден от должности администратора, но продолжал служить в больнице как врач в отделении ЛОР. Его служение общине в качестве вакфи зиндаги продолжалось 19 лет. Его супруга, уважаемая Аматуль Малик, внучка хазрата доктора мира Мухаммада Исмаила Сахиба, говорит, что он был очень любящим мужем, заботливым отцом и поддерживал связь с родственниками. Он был глубоко предан общине и институту халифата, стараясь с полной честностью исполнять свой вакф, посвящение жизни служению религии. Она говорит, что их совместная жизнь длилась 60 лет, он был очень мягким по характеру и заботился обо всех, о ее родителях, братьях и сестрах, а также о своих родителях. Человечность для него была превыше всего. Когда он поздно возвращался домой с работы, на вопрос, почему он задержался, он отвечал, что дела людей связаны с файлами, которые можно закрыть в любой момент, но его работа связана с людьми, и его долг заботиться об их нуждах. Однажды он вернулся домой очень поздно. Она спросила его, почему он так задержался. Он ответил, что уборщику, который не состоял в штате больницы, сделали операцию, и за ним некому было ухаживать, поэтому он остался с ним, чтобы позаботиться о нем. Он регулярно совершал тахаджуд, обязательные намазы, дополнительные нафиль-намазы и постился. Каждую неделю по четвергам он держал пост. Как я упомянул, именно его поведение привело к тому, что в 1991 году его родители принесли баят. Его мать говорила, что они думали, что мусульмане Ахмади, упаси Аллах, не верят в посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и следуют только Мирзе Сахибу, то есть Хазрату обетованному Мессии, мир ему, и ей это не нравилось. Но когда она увидела, что ее сын совершает тахаджуд и регулярно молится, она подумала, что мусульмане Ахмади не могут быть неправы. Таким образом, его хороший пример стал причиной присоединения его к родителям к общине. Поскольку он принес баят, после собственного исследования он был очень праведным мусульманином Ахмади. У него была глубокая любовь и преданность Ахмадийскому халифату. Он всегда оставался связанным с халифатом и наставлял своих детей в трудные времена писать письма халифу времени и сам поступал так же. У него не было желания занимать какие-либо должности, он писал мне, что готов служить там, куда я его назначу, и в любой роли. Среди его оставшихся родственников супруга, 3 сына, внуки и внучки. Да простит Аллах его и помилует. Вторая заупокойная молитва будет совершена по уважаемой Салиме Захид, супруге уважаемого Самиулы Захида, миссионера, ныне живущего в Канаде. Она скончалась несколько дней назад. Инна лиляхи ва инна иляйхи раджиун. Покойна была Мусия. Она оставила родственников, мужа, 1 дочь и 3 сыновей. Один из ее сыновей, уважаемый Атауль Мумин Захид, является миссионером и преподавателем Джами Ахмадия в Великобритании. Самиулла Захид Сахиб пишет, что его мать научила читать Коран от 60 до 70 детей. После ее кончины моя жена продолжила это дело и обучала детей чтению Корана. Многие люди из течения Ахли Хадис и Ахли Сунна открыто признавали, что именно она научила их детей чтению Корана. Он пишет, что она была очень доброй, с простым нравом, верной и преданной служению женщиной, всегда помогала другим и ставила нужды обездоленных выше своих собственных.
कि सादतमंद सादा मिजाज वफाशार और खिदमतगुजार खातून थी, हमेशा दूसरों की खिदमत करती, ज़रूरतमंदों को अपने ऊपर तरजीह देती थी. Ее сын Атауль-Мумин Захид сказал, что даже в трудные времена она предпочитала помогать нуждающимся, а не расходовать на себя. ज़रूरतमंदों की मदद करने को तरजीह देती. Да простит ее Аллах и помилует. उनका सलूक फरमाया. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.